Всем привет! Сегодня расскажу, как мы справились с очень сильным и доставучим скрипом со стороны багажника на BMW X7. Но прежде чем начать, необходимо послушать, с какой стороны идет скрип и характер скрипа. Для этого залезаем в багажник. Скрип очень сильный, обшивки так обычно не скрипят, поэтому сразу обратил внимание на протертые части пластика и стало все ясно. Берем полоску моделина, это ткань на клею, наклеиваем на ответную часть пластика, так показалось удобнее, и слушаем результат. Больше этого скрипа нет. Кстати, моделин можно купить много где, а цена его всего 81 рубль.